У кого-нибудь есть проблемы с астмой? Давайте разберемся, как решить эту проблему. Астма беспокоит многих людей. Давайте решить эту проблему или хотя бы снизим это проявление. И как вы думаете, что же нам в этом может помочь? Напишите в комментариях. Этот недуг связан с воспалительным процессом в легких. При астме улучшения можно добиться с помощью витамина D. Если у вас дефицит витамина D, как у большинства астматиков, то этот витамин снизит воспаление и поможет дышать. Вот почему у детей с астмой летом, когда они бывают на солнце, симптомы уходят. Попробуйте, и вам поможет. Больше информации об этом продукте вы найдете в моем телеграм-канале. Переходите, ссылку найдете в шапке профиля под видео или же в комментариях.